Добрый день. Сегодня демонстрация диода данных. Вот у нас стенд. Слева ноутбук, источник, клиент, справа ноутбук, сервер. Посередине диод данных. Как включается диод данных? Сначала включаем питание. Включили питание, зажглась зеленая лампочка. Ждем, пока зажжется желтая активность. Это значит, что все загружено. Вот она зажглась. Диод данных готов к работе. Теперь подключаем интерфейсы на вход и выход. Включаем интерфейсы. Вот у нас пошла идентификация, обнаружились сети. Значит, сейчас идет автоматическая настройка, потому что DHCP на интерфейсах включен, поэтому столько времени. Сейчас мы настроим IP-адреса. На сервере мы настроим адрес, например, 192.168.1.100, например. Вот он написал неопознанная сеть, потому что подключения к интернету в этой сети у нас нету. Если мы проверим нашу установку IP-конфигом, то вот мы видим 192.168.1.100. Теперь на клиенте устанавливаем. Ну, например, 1. Маска класса С. Задали. Проверяем. Да, вот он есть. Значит, если мы сейчас попробуем сделать пинг или какое-нибудь другое, проверить взаимодействие между этими компьютерами, оно не пройдет, потому что посередине стоит диод данных, который пропускает только UDP и только в одну сторону, от клиента к серверу. То есть, например, набираем пин 192.168.1.1, сам себя пингуем. А если 100 сервер, то, как видим, у нас ошибка, ничего не получается. Если мы сделаем на этом же ноутбуке похожую вещь, то есть пин 192.168.1.100, сам себя он пингует, а нашего клиента он не пингует. То есть с клиентом связи нет. Теперь убедимся, что у нас работает клиент-сервер. Запускаем на стороне сервера программу UDP сервер. Вот она просит разрешения, разрешили ей доступ. Вот программа ждет, пока от клиента пойдут пакеты. А здесь запускаем клиент.
адресом сервера 192.168.1.100. Запускаем. Программа стартовала. Пошли пакеты. Вот здесь видно, что идет прием пакетов. То есть вот данные в эту сторону идут. Вот отправлено 40 тысяч пакетов и принято из них 99,42. В настоящий момент вот в этом конкретном экземпляре диода данных установлена программа с включенной опцией диагностической, поэтому периодически он выдает диагностику, то есть приостанавливается на 1 секунду, при этом лампочка моргает. В этот момент возникают потери пакетов. Если диагностическую функцию отключить, то пакеты будут идти без потерь. Вот у нас идут пакеты отсюда, вот 130 тысяч. Здесь приемная строка, которая показывает скорость пакетов в секунду, скорость, собственно, пропускную способность диода данных, вот он моргнул только что, и сколько пакетов принято, собственно. Сейчас поподробнее. Вот у нас пакеты отправленные, щелкают. А вот у нас приемный, принимающий интерфейс. Вот какую информацию он нам сообщает. Вот. Количество принятых, процент потерь, количество потерянных, скорость пакетов в секунду и скорость передачи данных. Передаются данные датаграммами длиной 512 байт. Вот так работает диод данных. Как видим, для своего включения он не требует никаких настроек, никаких промежуточных серверов прокси, которые бы стояли между диодом данных и клиентом или между диодом данных и сервером. Просто воткнули провода, дождались, пока интерфейсы поднялись, и включили программу. И все работает.